Эй, допер, заряжай. Дядя молочник, а можно мне еще веселого молока? Ой, веселого кашля. Кашля. Ну что, добрый вечер всем тем, кто сегодня собрался в этом уютном зале. Итак, дорогие друзья, стоп, подождите секундочку. Алло? Да, кис. Да, зай. Да, вечером увидимся. Да подожди, не отвлекай, я наговорю. Вань, кто тебе звонит там? А, жена твоя, Вов, звонит, на, держи. А в Новороссийском роддоме лежит девушка на 15-м месяце беременности. Вы спросите, почему так долго? Ну, видите ли, стесняется она. Тут такое дело, в общем-то, слова забыл. Подскажи, что сейчас будет. Ты в карты вчера с женой играл на желание. Точно, Володя! В карты играл с женой на желание! И как же ж оно? Как? Выиграл я! Расстались мы! Даже паспорт вернула! Работаем, малыши, давай. А теперь реклама. Маленькая фея. Мое первое путешествие в мир алкоголизма. Отбивай! Не забывай после карты. Тихо все. Горбун из Нотр-Дама ищет хорошего массажиста, а? А мне мама в детстве часто закапывала чай в глаза. Потом добавляла сахара. И тщательно перемешивала ложечкой. Лимон добавляла по вкусу. Тяжелая. Ребят, последняя новость. Полицейские вчера поймали йога. Начали над ним издеваться. Говорят, лицо на капот, руки на багажник, ноги под машину. Самое главное допер. Да. Сейчас, подождите 2 секунды. Выхожу на середину, объявляю. Случаи в обычной московской семье. Ребят, давайте. Сынок, вставай! Вставай, сынуля! Нет, сегодня же выходной. Какой выходной, мы таджики, подъем давай! Ребят, вообще-то сегодня 15-летие, куда вы пропали? Вы ничего не хотите мне подарить, нет? Ваня, мы решили тебе подарить воздушный шарик. То есть, резиновую женщину. Резиновую женщину, да? Да. Обычно думаю шар, ребята, это обман. Вообще давай, самовнушение великая сила. Отдай девушку! Отбивай! Вот раньше были, вот в советские далекие времена, были совсем вот безобидные мультфильмы. На этих мультфильмах мы все, в принципе, выросли. И давайте один из таких мультфильмов мы посмотрим. Неужели из-за маски не будет счастья? Я обижен злой судьбой. Ах, зачем я голубой? Голубой, не хотим играть с тобой. Его надо спасти! Зачем? Кому я нужен такой голубой? Я был бы счастлив иметь такого друга. Вы не шутите? Это правда? Вы такой добрый. Что еще для счастья надо, если друг надежный рядом, если всеми ты любим, быть неплохо голубым. Ну и в конце хотелось бы сказать, деньги это зло. Люди, ну хватит давать уже нищим зло, им и так плохо. Спасибо ребятам. На самом деле это были... Андрей, я отпускаю. Идите на место. Спасибо. Спасибо Андрею, спасибо на самом деле ребятам из «Веселого кашля».